Готовьтесь к самому умилительному фейспланту дня. Итак, перед нами редкое зрелище. Утка-зебра. Да-да, вы не ослышались. С полосками зебры на крыльях она величественно плывет по пруду. Но погодите, она готовится к взлету. Крыльями хлопает и... Бултех! Ой-ой, много зебры, маловато утки. Такому всплеску позавидовали бы даже дельфины. Глядите, как она выныривает обратно, вся в замешательстве. Что это было? Не переживай, дружок. Эта гравитация сегодня решила пошутить. Продолжай стараться, утка-зебра, мы в тебя верим. И, кстати, стиль-то у тебя есть.